Ну как, настроение в принципе хорошее после победы, но не порадовал второй тайм. Мы как-то в первом тайме не дали сопернику ничего сделать, полностью переиграли. А во втором тайме, не знаю, вышли и как-то не свою игру показали. Больше свободы им дали, они нас начали накрывать, а мы ну, не, не перестроились и пытались все равно выходить через короткий пас. Может надо было чуть подлиннее сыграть, тренера вроде подсказывали. Ну, как-то тяжеловато был второй тайм. Ну да, в Лиге чемпионов у нас больше так было. Мы в первом тайме как-то слабовато. Во втором тайме выходили, переигрывали соперника. Сегодня получилось наоборот. Не знаю, подумаем. Там тренер подскажет, ну, будем решать эту проблему, чтобы два тайма играть в одном темпе вон, с одними силами. Ну да, в Лиге Чемпионов у нас больше так было. Мы в первом тайме как-то слабовато. Во втором тайме выходили, переигрывали соперника. Сегодня получилось наоборот, не знаю, подумаем, там тренер подскажет, ну, будем решать эту проблему, чтобы два тайма играть в одном темпе он, с одними силами. Тренерский штаб остался доволен сегодняшней победой, игрой в целом команды. Ну, опять же, сказали, что в первом тайме мы полностью переиграли соперников, а во втором тайме вышли, как будто команду поменяли. То есть над этим надо поработать, конечно. Ну, игра шахтером – это принципиальная игра, дерби украинская. Это, ну, без этого никак, можно сказать, что в основной команде, что у нас, ну, здорово, что победили, очень рады. Конечно, когда болельщики приходят, всегда с двойной мотивацией играем, и очень хочется победить для них. Не знаю, в втором тайме как-то вышли расслабленно, как-то не надо больше так играть, сделай выводы и больше такого не повторится. Шахтер это хорошая команда, боеспособная, комбинирует хорошо. То же самое Лиги Чемпионов, те же самые команды на одном уровне. Да, конечно, ну, то есть игры с шахтером всегда принципиальные игры. То есть вы сами видели, что борьба до последних минут, то есть и уже карточки, эмоции, ну, всегда это принципиальные игры. Выиграли матч, ну, не очень просто нам дался, то есть настроение ну, особо такого не очень, то есть радостно. Мы будем стараться играть лучше, и я думаю, у нас все получится.